Кощеев. Ботиночки со скрипом. Купили в магазине мне ботинки, подметочки из кожи, шнурочки посерединке. Ну просто загляденье, мечта, а не ботинки. Красивые такие, как будто на картинке. И все бы ладно было, чудесно и прекрасно, когда бы не скрипели они так громогласно. Едва лишь я направлюсь к подъезду по дорожке, и сразу в рассыпную шарахаются кошки. Заслышав скрип ботинок, рычат, шипят гурьбою, и спины выгибают, и держат хвост трубою. Иду по тротуару, скрипят ботинки снова. Во след не обернуться, вся улица готова. Шушукаются тихо девчонки за спиной, дорожки с подозрением обходят стороной. Чуть-чуть я не подрался с одним ехидным типом, который восхищался ботиночки со скрипом. Я уже на носочки ступаю, бедолага, но все равно без скрипа не сделать мне ни шагу. Я не играл на скрипке и буду впредь едва ли. Но скрипачом, представьте, друзья меня прозвали. «Скрипач!» — кричат мне громко под окнами ребята. «А ну, пройдись в ботинках, а то нам скучновато». Не выйду я в ботинках, как клоун на арену. Я старые кроссовки назло друзьям одену.